Хочу использовать возможности и обратиться к гражданам Одессы. Я приехал в Одессу с одной целью – реформировать правоохранительную систему в области и показать результат. Несмотря на то, что мы столкнулись с радиозным сопротивлением действующего коррупционного преступного синдиката, нам удалось полностью поменять правила игры внутри внутренних целей области. На сегодняшний день вряд ли удастся найти в Одессе человека, который бы Мог сказать, что в моем кабинете продолжается сбор милицейского общага для руководителей. За 7 месяцев работы мы уволили более 535 милиционеров. Приявили и предотвратили 13 фактов коррупции в своих реакций. Содержали десятки чиновников. Первые за годы независимости украинского полицейского появился бензин и бумага, которую нужно было закупать за личные средства. За эти 7 месяцев нам удалось сломать преступную схему, по которой раньше УВД была главным участником и контрабанды, незаконных казино, центров обналички. К сожалению, мы встретили сопротивление не только среди коррумпированных сотрудников УВД, вокруг нас образовался преступный синдикат из разных правоохранительных органов, судов и отдельных представителей политических лет, для которых наша деятельность, угроза личного обогащения и ведения бизнеса, по привычным коррупционным схемам и потокам. Кроме того, мы ощущаем противодействие и со стороны высшего руководства Киева, Здесь знание моего, зная мою принципиальности и проведение реформ, не пожелали терять контроль над главными рассадниками. И коррупция, рассадниками коррупция. Из моего приема подчинения были введены несколько ключевых подразделений. К примеру, БНО Б, Б, и МРО. Другой яркий пример саботажа реформ ситуация с начальником полиции 7 километра. Все и так знают, что там происходит. Но несмотря на все, мои неоднократные попытки уволить таким удалось. Единственное, что есть у нашей команды, это незапятное имя и безупречная репутация, которая для, которая для всех ревше всего. Для меня нет хуже, чем не оправдать надежды людей которые провели нашу, поверили нашу команду и то, что мы сможем помочь воплотить в жизни те реформы, которых украинцы так долго ждут. Я продолжу борьбу против преступного коррупционного синдиката на всех уровнях. При одном условии. Прекратить саботаж со стороны других правоохранительных органов и сконцентрироваться не на доходах политических элит, а на благо для народа Украины. Я обещаю одесситам, что смогу обеспечить, обеспечить, полный порядок и безопасность для жителей. Но мне нужна поддержка граждан, чтобы обрезать щупальцы преступного синдиката. Благодарю за внимание, благодарю за дорогу.